В настоящее время здесь несет службу 120 человек сотрудников полиции. Основная задача, да, так она и осталась, охрана общественного порядка. Ну и наш основной мысль – служить и защищать, оказывать помощь. В настоящее время, конечно, больше в дневное время мы занимаемся оказанием помощи. Любой, по к любым просьбе, к которой обращаются люди, сотрудники полиции идут навстречу, вплоть до раздачи гуманитарной помощи, и непосредственно принимают участие именно и в раздаче помощи. Они нам помогают, <связь> и гуманитарку, и хлебушек привозят, вещи, э, все. Кто привозил? Какие ребята привозили? Э, наши у, ребята, полиции. Вы часто заходите в этот пункт? Я вам тоже доверяю. Что, открыли? Ну, приходила, <связь> у меня там разбили векно пластиковой пулей. Удачи. Хлопцы приходили, фиксировали. Потому что у меня хозяйство, <связь> у меня николы. и идти в участок, аж на химик. Здесь Приняли, да? Все? Приняли пришли до меня до дома, все зафиксировали, акт составили. А -а -а. Все. Ну, то есть здесь сотрудники полиции нужны, вы считаете, да? Ну, нужны хорошие а -а -а. ребята, помогают людям. Раньше вообще не было пункта. Это очень хорошо, что вы вспомнили о нашей старой части Авде. Мы очень довольны, люди ходят и обращаются. С В основном, конечно, сейчас фиксируем те разрушения, которые были нанесены террористами сегодня ночью, предшествующие дни. Порядка 203 домов получили повреждения. Работают следственно оперативные группы. Но хочу сказать, что также мы вынуждены заниматься информационной здесь подачей здесь в Авдеев. Вынуждены были обратиться в благотворительный фонд. Издали газету специально, спецвыпуск для жителей Авдеевки, чтобы они хотя бы имели понимание, где мы открыли дополнительные пункты полиции, какая вообще ситуация сейчас в самой Авдеевке, чтобы люди хотя бы понимали, что на самом деле здесь происходит. Потому что буквально сейчас мы находимся в Авдеевке, и из большинства каналов радио почти 90% это российские каналы и радиовещание ДНР. Я ту политику не смотрю, я не верю, я им не верю. Что они там говорят? Я знаю, что здесь у меня творится и все. Что на моей земле, где я живу. Я знаю это только и все. А остальное меня не интересует. Что там они там? В России там в России, а у нас у нас. Вчера выехал танк, мне кажется, что все синоватый. И начал стрелять. Вечером, да? Ну, в пять. Да. Если это вечер, я как раз коров пришла доить. Было дело. Форточки повретали, стекла повлетали, соседи у всех там. Ну, что сделаешь? Как можем, вот так и выживаем. Как ваш дом? Не пострадал? Пострадал, да. пострадал. Крыша есть, а садин весь побитый. А окна стекла? Стекла побиты. Я одна, потому что у меня муж умер 8 лет назад. А, а дети где? Дочка на опыт нам живет. Дочка. И сын беженец, с опытной, дом разбита. Точка во с такой книги, то живет. Крайне информационный голод здесь. Думаю, что мы, конечно, будем стараться расширить наше влияние на информацию здесь. Думаю, что мы издадим еще газеты. Конечно, будем заниматься информированием еще и населения Помимо всех основных наших функций.